Ось таку посилку отримав з аукціона OXO А як узнати, ще можна купляти. Це все можна купити в телеграм-каналі, все буде під відео. Тут напечатаю, я спочатку одне вибрав, потім друге. Ще добрав, мені на... ось така посилка вийшла з двома пакетами. Так, відкриваю спочатку менший пакет. и тут у нас лучший класс а у нас наушники вот такие наушники ми можно купить и будет на аукционе о x а также в телеграм канале переходьте ссылочка под видео а также будет закреплена в комментариях Потом я еще прикупил себе вот таких вещей. Вот такая шапочка. Уже на улице встает теплее. Хотя еще лютый только. Ну ничего. Вот такую шапочку купил. Так что переходьте тоже, кому интересно, переходьте, купляйте. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях будет. Открывачка для банок. Попозже покажу, как она работает. Я сам еще даже не пробовал. Но открывая банки, алюминиевые вот эти так, клац. Сюда так крышкой, воно как-то Гостро тут, острое. Гострое, острое. Потом испробуем и карты, и браслет. Так что вот такие вещи можно купить. Еще одна цепочка и цепочка. Браслет и цепочка. Так что вот такие вещи можно купить на аукционе ОХУ, а также в телеграм-канале. Переходьте. Будьте счастливы, будьте с нами. Шапочки тоже там неплохие, я вам скажу, вообще э, дуренные. Заходите.